Вулиця Чкалова, що в Софіївці це одна із проблемних вулиць в райцентрі, тому що через неї йдуть транспорт транспортна апостолова. Дуже багато жителів цієї вулиці проти цього, цього руху, тому що він створює певні труднощі для жителів через вібрацію дороги, через те, що для забруднення повітря. Я маю думку, що ця проблема повинна бути вирішена софіська селищної ради саме на ближчий час. Ничего не идут, мать да. да тут блять шмелю ну, знаешь сколько на фотографии? За час, блядь, времени! здоровье. нет предела. Грузовой транспорт. Беспрерывно, днем и ночью ездит. И покоя. Абсолютно. Здесь много подпочвенных вод. Дорога просядет, что потом будем делать? Вот мы сейчас стоим напротив зебры, напротив пешеходного перехода. Редко кто из водителей останавливается. Им по барабану мы, как пешеходы. Дети идут в школу, они летят, не снижая скорости. Неужели здесь нельзя положить вот этих лежачих полицейских. Или кому-то вообще наплевать на нас всех. Или же просто не хотят морочить голову. Вообще тяжелый транспорт. Там не только я, вообще жильцы улицы Чкалова. Чтоб перевели куда-то другим маршрутом. Можно же сделать, можно. Просто никто не хочет.